Конкурс «Дети читают стихи», номинации «Я читаю стихи», Шутова Марина, 12 лет, Сергей Александрович Есенин, «Табун». В холмах зеленых табуны коней сдувают ноздрями золотой налет со дней. С бугра высокого в синеющий залив упала смоль качающихся гриф. Дрожат их головы над тихою водой, и ловит месяц их серебряной уздой. Храпя в испуге на свою же тень, зазастись грибами, они ждут новый день. Весенний день звенит над конским ухом с приветливым желанием, первым мухом. Но к вечеру уж кони над лугами брыкаются и хлопают ушами. Все резче звон, прилипший на копытах, то тонет в воздухе, то виснет на ракитах. И лишь волна потянется к звезде, мелькают мухи пеплом на воде. Погасло солнце, тихо на лужке, пастух играет песню на рожке, уставясь зубами, слушает табун, что им поет вихрастый гамаюн. А эхо резвое, скользнув по их губам, уносит думы их неведомым лугам, любя твой день и ночь и темноту. Тебе, о Родина, сложил я песню ту.